Здесь 65 метров? Да. Что, серьезно? Серьезно. Против бронежилета Да. с 200 метров. На 150 метров. А, на 150. Это квадратными монетами стреляли. Это круглыми. Это овальными. овальная монета. Номиналом 10, 11 и 12 копеек. Отсюда хочешь монету мне попасть? А думаешь, не получится? Думаю, надо ближе. Начни хотя бы Ну, мы с 30 попробуем. метров. Ну, попробуй. Все, всем привет. Сегодня будем стрелять пулей монетой из ружья. Все, поехали. Настоящий. Из настоящего. Дистанция 65 метров. Здесь 65 метров? Да. Что, серьезно? Серьезно. Дистанция 65 метров. Серьезно. Это серьезно. А ты в чего, Шла, что ли? в чего стрелял-то? Я в щит стрелял, он который прямо. Который белый большой? Да, давай еще разок. Попадание есть. Пойдем поглядим. О, ни хрена, квадратное отверстие. Нет. Чего нет? Вот. Вот, да, об гвоздь она, да? Об гвоздь, да, она ударилась. Отпечаток. Сквозное. Почему-то это квадратное оставил. А это из-за... А, она боком зашла. Из-за контейнера. Нет, она наверное, боком зашла. Боком, да, утюг. Значит, они утюгами летят на 65 метров. Ну, гвоздь мы забили. Смотри, вот эти, Да. вот эти два, они округлые, то есть они нормально пришли. Да. Вот этот уже. То есть монетная пуля на дистанции 65 метров. Вот так вот. Нормально летит. Давай сейчас попробуем с упора, да? Стрелять. А там какую-нибудь пипирку нарисовать. Ай, да? Ну, куда ты целился? Я целился вот сюда. У тебя одна пришла сюда, две вот здесь. Понял. Блять, жалко, что здесь два отверстия. Нет, это было прикольно. Это одна в одну, что ли? Погоди, две одна в одну. Давай сзади посмотрим. Попадание пули монеты. Вот такое вот. Пуля в пулю. С упора сидя. Дистанция 65 метров. Третья пуля ушла вверх. Целился я вот сюда. Ну, понижение на дистанции на такой идет. Как раз где-то на 17 сантиметров. Вот, в принципе, результат отличный. Монеты склеенные клеем момент. И обернутые чем Малярным обернуты? скотчем. Малярным скотчем. Сейчас мы попробуем стрельнуть серию из 3 выстрелов. Одна пуля, монета, склеенная клеем момент. И 2 пули, склеенных суперклеем. Дистанция 65 метров, также по счету. С упора, сидя. Пойдем поглядим. Значит, это не двойное попадание. Почему? А, погоди, а вот это что такое? Это вот третий это- был вот это выстрел. боком. Это третий. Третий боком, здесь А, только это же видно было. боком. Вот это было. Да. Как его заклеили, 2 дырки оставили. Злодеи оставили. Монеты склеенные суперклеем между собой. Еще промазаны ПВА.
И чем они там? Молитва еще, молитва, они усилены. Это все помоля сделали, конечно, да. Да, И малярным скотчем еще скрепили. обязательно. А водой святой поливали? Да. Так, не попадание туда в гонг. Попал в гонг. Давай второй раз по нему попади. Вниз. Так, встает Нарон с колен. Пойдем поглядим. Отработали по гонгу, попадания есть. А больше попаданий нет. Стопочка зашла вверх, вниз, толкнула гонг и расплескала деньги по плоскости. Деньги на Остальное. ветер. Теперь монеты склеенные, клеем момент. А святая вода, она не помогла, а молитвы тоже не помогли. Это был Ларос. Четко. Пойдем поглядим. Вот это третий выстрел. Это второй, это первый. Маленький-то. Да, такой аккуратненький, прям вообще аккуратненький. Ювелир. А вот этот прямо прямоугольник. 3 попадания, первое попадание, второе попадание. 3 выстрела, 3 Третье попадания. Вот попадание. это первое попадание. Ну, вот не это важно второе, вообще. вот это третье почти. Да. Четенько. Все попадания монетами, которые сюда пришли, монеты были склеены между собой моментом. Без молитв. Без. Без. Нет, Утюжок. неаккуратно. Утюжок. Это квадратными монетами стреляли. Это круглыми. Это овальными. овальная монета. Номиналом 10, 11 и 12 копеек. Правильно? Золотых червонцев. Все правильно. Легонько. Может быть использована для покупки в магазине, либо для переснаряжения. Бюджетненько. Из земли.